Привіт, друзі! Термінові новини, і вони, на жаль, не дуже добрі. Сьогодні вночі багато українців отримали листи з повідомленням про те, що його закрило, і протягом семи днів вам потрібно виїхати із штатів. Поки не панікуємо, у нас є старший міграційний спеціаліст, який допоможе нам розібратися, що нам робити, чи пора нам панікувати? Ні. Паниковать не стоит. Во-первых, начну с того, что я не являюсь иммиграционным адвокатом и не имею права давать правовую оценку, поэтому информация, которая сейчас будет предоставлена, она чисто несет информационный характер. Паниковать не стоит, потому что этот имейл больше похож на спам или на проделки новой администрации, но официального заявления никакого еще не было, поэтому чемоданы пока не собираем. За одну секунду ответили на все вопросы. Все закрыло. Тема закрыта. Спасибо. Хорошо, то я не что настоящий документ спам. Мы еще размышляем на эту тему. Мы сегодня брейнстормили всем офисом, и кто-то из нас считает, что это может быть настоящий документ, а кто-то считает, что нет. В теории больше похоже на спам, потому что DHS не присылает такие письма обычно. Письмо написано не очень правильно, не очень правильным языком, не тем языком, которым DHS обычно пишет людям письма. Это, во-первых, во-вторых, это письмо несет угрозы, и DHS обычно так вот яро не угрожает людям. Также что-то там в этом письме еще было не так. Ну, вообще сами формулировки DHS так письма не пишет. Ну и не было также уведомления официального, опять же, обычно в федеральном реестре сначала должна выйти новость о том, что что-то будет происходить. А вот в случае с кубинцами, допустим, им отменили пароль, но вышла новость в федеральном реестре, а лично никому ничего не присылали. Поэтому стоит задуматься. Давайся, а мне кажется, что это такие может быть бы и тем больше письма, тем пришло в 12 ночи, да, перед выходными. Может, это какой-то такой психологический тиск, и возможно, украинцам нужно готовиться до чего еще нет? Я бы готовилась еще вчера, на самом деле, потому что пароль может в любое время быть отменен. Война продолжается, да, опасно ехать обратно, да, но зная новую администрацию, могут быть приняты вообще любые решения в любой момент. Поэтому будьте готовы ко всему. Обязательно даже сейчас уже носите с собой документы, там, если вы подавали на ТПС, он у вас в рассмотрении, если вы подали на грин-карту, она у вас в рассмотрении. Или если у вас есть какой-то другой статус, возможно, то, пожалуйста, эти все документы носите с собой на случай, если вас остановят. А так, конечно, нужно думать о том, если вы хотите остаться в этой стране, то думать, каким образом у вас это может получиться. Можно я уточню, это документ, это лист отримали люди, у кого ЮФАЮ, или у кого ТПС? Нет, нет, это только касается тех кто приехал по ЮФЮ. Более того, такие письма прислали наши клиенты, которые переходили границу в течение двух последних лет через программу CBP One. И клиенты эти граждане России. Им пришел идентичный просто имейл, mm -hmm. и это тоже заставляет задуматься. Эти люди, конечно же, давно уже подали на политубежище. И я не понимаю смысла этого имейла вообще, в принципе. Хорошо. А, а что у вас в офисе про это говорит? Что говорит ваш адвокат? И какие разговоры на рахунок ЮФАЮ? Что, что, возможно, ждет украинцев, которые приехали по ЮФАЮ? Ну, во-первых, именно по этому вопросу, который у нас сегодня остро стоит, лучше посмотреть, чтобы я не пересказывала слова Елизаветы посмотреть видео, которое она выпустила на своем инстаграм-аккаунте. А так Елизавета говорит, что нужно было заниматься своим иммиграционным процессом еще вчера. И это действительно так, потому что некоторые процессы легализации, такие как легализация через трудоустройство, допустим, занимают достаточно долгое время. Самый, наверное, быстрый, быстрый процесс ⁇ это воссоединение семьи с immediate relatives, то есть это ваши э, жены мужья, дети до 21 года. Uh, ну и родители граждан тоже. То есть yeah. с приводу этого листа охрана отмена не паникуем? Uh, не имеет никакой политической ваги, правильно? Uh, пока нет. Нет, если официально как бы объявят об этом, Повин тогда уже закон нужно будет... Повинен на сайте. Да. Его не его нет. Я обыскала и просто и ночью, и утром, промониторила вообще все, что можно было промониторить. Ничего такого не было. Единственное, что очень много за и против, то есть спам это или не спам. Если посмотреть с другой стороны, недавно многие клиенты сообщали мне о том, что... Uh, приходили имейлы на их имейл, uh, в общем-то, и о том, что в их USCS аккаунте что-то происходит. Uh -huh. То есть uh, были taken some actions, в общем. Они заходили в свой USCS аккаунт, они там ничего не видели. И как бы это заставляет задуматься о том, что, может быть, хакеры каким-то образом получали так доступ к имейлам этих людей. И, может быть, это какая-то рассылка такая э, а. организованная, спамерская. Ну, просто я не понимаю, с какой целью они бы это делали тоже. Так, а ну давай еще раз. Э, люди, которые сейчас на TPS, и есть люди, которые просто на UFO без TPS, правильно? У кого ситуация плохая, у кого на Тришки краче? Конечно, у тех людей, которые сейчас имеют статус TPS, mm -hmm. но он закончится скоро 19 апреля, и те, кто подал на продление, или те, кто подал на uh, первую Initial-аппликацию. Uh, и продолжает ждать по ней ответа. Вот эти receipt notices, approval notices, сохраните, носите с собой на всякий mm -hmm. случай, у них ситуация, конечно, получше. А люди, которые приехали по u после 16 августа 2023 года и не смогли подать на TPS, у них, конечно, ситуация намного хуже. А, так, давай вот, сразу 19 квитня будет какая-то новость, да? Что на рахунок TPS? Не чи... факт. TPS уже объявили о продлении. Еще, ага, okay. по-моему, 17 января уже объявили о продлении, еще до того, как Трамп вступил. На какие термины? На 18 месяцев, как всегда, это стандарт. Окей, okay. и им на эти 18 месяцев не нужно перейматься, правильно? Стоит волноваться тоже. Ціпієс для Венесуели, допустим, недавно був одмінен. К счастью, федеральний судья заблокировал это рішення временно, возможно, і в будь-який момент можуть сказати товариші, ваш ТПС завершається. Оставляйтесь домой, можуть окей. Okay. А ці люди, які зараз знаходяться на, на u які не які не влізли в ці дати, які у них є варіанти легалізації чи хотя бы на три Ой, мы очень много записывали с Елизаветой видео на mm -hmm. эту тему. Вот, пожалуйста, зайдите в наши инстаграм и посмотрите. Вот недавно мы вели прямой эфир, прямо все стратегии рассказали mm -hmm. подробно. И там эфир почти на час, по-моему. Окей. Okay. А, Тогда послания на твоего адвоката, на тебя, они постят у себя в инстаграме разные там истории про то, что происходит. А емей також залишає на ваш офіс, туди можна писати. да? не знаю, мені здається, що в будь-якому випадку потрібно якомога швидше зв'язатись з еміграційними адвокатами, щоб ви по своєму кейсу дізналися, який у вас варіант в принципі. І потім вже починати щось робити. Ну як ти сказав, це вони повинні були це ще вчора зробити. Правильно? А, окей, ну по цим листам грана атміна, все, ніхто нікуди не їде. Залишаємось тут. Не потрібно продавати своє майно і виводити гроші. Окей, okay, які ще моменти у вас є на повісті дня? Чи це основний момент? Очень много чого проїзходять. Адміністрація крайне непредсказуема в этот раз. очень сложно оценивать вообще, что будет, как будет и простраивать какие-либо стратегии, поэтому, поэтому в частности я начала вести свой инстаграм тоже, чтобы каждый день оповещать, ну не каждый день, а когда выходят новости, оповещать людей о том, что происходит, потому что Елизавета просто не успеет и работать и каждый день следить тоже за всем этим. Um, Тому, пожалуйста, следите за новостями. це дуже важливо, просто меняется все кожен день. Окей. Дякую тобі за те, що розповіла нам і нема не за що перейматись. Але на всяк випадок, шукати дружин, чоловіків. Да? Ні, я не агітую, там все повинно бути максимально легально. От, на знаете. любов, знаєте. А, коротше, спасибо тобі. Давай до нових зустрічей. Можете підписатись на мій інстаграм, бо адвокати і міграційні спеціалісти завжди поруч біля мене. І я можу максимально швидко надати вам інформацію. Все, бувайте.